Это круто налившийся свист. Это щелканье сдавленных льдинок. Это ночь, леденящий лист. Это двух соловьев поединок. Это сладкий заглохший горох. Это слезы вселенной в лопатках. Это с пультов из флейт Фигаро. Низвергается градом на грядку. Все, что ночи так важно сыскать на глубоких купаленных доньях и звезду донести до садка на трепещущих мокрых ладонях. Площадь досок в воде — духота. Небосвод завалился ольхою. Этим звездам к лицу хохотать. А на вселенное место глухое. Быть знаменитым некрасиво, не это подымает ввысь. Не надо заводить архива, над рукописями трястись. Цель творчества — самоотдача, а не шумиха, не успех. Позорно ничего не знача быть притчей на устах у всех. Но надо жить без самозванства, так жить, чтоб в конце концов привлечь к себе любовь пространства, услышать будущего зов. И надо оставлять пробелы в судьбе, а не среди бумаг, места и главы жизни целые, очеркивая на полях. И окунаться в неизвестность, и прятать в ней свои шаги, как прячется в тумане местность, когда в ней не видать низки. Другие по живому следу пройдут твой путь за пятью пять, но поражение от победы ты сам не должен отличать. И должен ни единой долькой не отступаться от лица, но быть живым, живым и только, живым и только до конца. Узнал бы я, что так бывает, когда пускался на дебют, что строчки с кровью убивают, нахлынут горлом и убьют. От шуток с этой подоплекой я бы отказался наотрез. Начало было б так далеко, так робок первый интерес. Но старость — это Рим, который взамен турусов и колес не читки требует с актера, а полной кипели всерьез. Когда строку диктует чувство, оно на сцену шлет раба. И тут кончается искусство, и дышит почва. И судьба.